Привет, друзья! Меня зовут Юра, а вы на канале Шикаяма, где мы без конца что-то готовим. И вот здесь вот у вас ссылочка на ролик, где мы готовим тесто для пиццы. И вот сегодня я вам покажу, что можно еще сделать с этим тестом. Вот оно. Кладем и раскатываем. Раскатываем его в лепешку, подпиляем мукой, если прилипает. Лепешка должна быть достаточно тонкой, но не прозрачной. Вот мы сначала ее раскатаем в длину, теперь подкатаем ее в ширину. Так. О, хорошо. Еще чуть-чуть. Самое главное, зачем нужно следить, это чтобы не было заломов и не было бы слишком тонкое тесто. Оно должно быть, ну вот вы видите, оно не прозрачное, но оно достаточно тонкое. Так, все, раскатали вот в такую вот лепень. Дальше берем, перекладываем его на наш пергамент. Так, следим, без заломов. И в таком вот виде отправляем в печь. Печь у нас разогрета на 230 градусов. Разогревайте по максимуму, сколько она вам может дать. Если может дать 250, в общем максимум. Да, все, что выдает вам ваша печь. И скидываем. И все. И теперь печем до красивого колера. Ну что, наша фокачча готова. Хотите, я вам покажу, как она выглядит? Оп. Вот такая фокачча. Мы ее берем, сбрызгиваем оливковым маслицем. Сбрызнули маслицем. Дальше немножко соли, капельку соли и чуть-чуть вашей любимой зелени. И все. И такую красоту можно сделать из того же самого теста, которое мы делали с вами. Вот ссылочку вы видели. А еще вот здесь вот будет ссылочка. Мы готовили куриный паштет специально к этой фокачче. Ну или наоборот, фокаччу готовили к этому паштету. Теперь как это все употреблять? Берете фокаччу, отрываете от нее кусок, черпаете паштет. Реально очень круто. И на самом деле очень просто. Вы все видели, ничего сложного в приготовлении совершенно нет. И если вы хотите побаловать своих близких на карантине, реально лучше не придумать. И хлеб не нужно ходить покупать, который заворачивают в пленку, он превращается уже в кусок ваты и вовсе не в хлеб. Приготовьте вот такую фокаччу, поверьте мне, вас будут боготворить. В общем, спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, не забывайте следить за обновлениями. И приятного аппетита и не болейте. До скорых встреч. Пока-пока.